Какие предложения к плану работы у нас? Ну, план работы, в принципе, вы оставляли в прошлый раз, да, то есть у меня, в принципе, есть по нему предложение и даже одно замечание, с ним, в принципе, хотел начать замечание. То есть мы, честно говорили, что у нас маленький ремонт. А термин указания у нас даже ознакомление с областными программами датирован в ВРС. Вот, ну, раньше, раньше, чем работать, чем в ВРС. Ну, Смотрите, чтобы, чтобы, что чтобы у нас был доступ к реальной информации не mm -hmm. только через сайт, и, допустим, э -э сейчас вы уходите в отпуск, да? Вы отпуск. уже в до, да, ну, до конца июня в отпуске. Дальше я ухожу до сентября в отпуске. Дальше кто, кто чем. Смотрите, ну, чтобы что, о, может, да, что да, да, делать, написать, мы да, при необходимости не собраться. Уже травы нет. Mm -hmm. Mm -hmm. Червы. Уже червы. Червы вырос. Да, да. А, а накомление может быть поэтапно, да, Там как не цели, нам садится все ну, да. его изучать. Да, конечно. То есть э -э первое -э это червы. То есть это как бы срок, как бы, ускоряющий формальный, а может быть неформальный, нашего, в общем-то, работы. Вот, проанализировав план работы, я лично для себя обратил внимание, что ну, Здесь у нас мало та тема, которая интересна нашей всей организации. А я все-таки представляю Бирьянск и Треозловье э, в целом. Поэтому проблемы мы э, про... сажирение... а, уже, да, да. уже на века здесь. <свят> да. То есть э, проблемы э, водного бассейна, э, проблемы экологосбережения э, Азовского моря малых рек, впадающих, здесь, к сожалению, кроме одного вопроса, пункт 9, это анализ там водоохранных зон, никак не затрагивается. Почему я предлагал червень, а не вересень, и туда, вот, ближе к осени? Я знаю, что, ну, вы все знаете, что это вышло на отпуске, да, вот на моря соберетесь, что сама активность, активная деятельность, это просто да. человеческое издание, она, как раз, при озвобе, именно в летний период она есть. Поэтому для меня лично как бы, важно, ну, так, меня, так, меня, так, моя работа как общественника, это летний период по приозу. Э, далее я хотел бы подкорректировать еще анализ программ, которые были бы интересны нам. То есть э, анализ программы лице Украины ну, прекрасно я подписываюсь и в сроках, и в по данному вопросу. Но ну, хотел бы внести ряд пунктов, которые, опять-таки, интересны в как бы, интересах при Азове. Ну, давайте я пытаюсь их озвучить. Во-первых, есть программа на вода», как таковая программа, которая затрагивает и городской, точнее, и областной центр, затрагивает она и Приазовье, и она ну, скажем так, ре ре реализуется, на да, самом деле, очень слабо, на мой взгляд. Поэтому я предложил бы внести такой пункт. Анализ эффективности реализации программы «Пятна вода» в запресские области. С тем же самым сроком, в эрисе и Хорошо, ну, у меня тогда вопрос. А кто будет докладывать? Кто, будет... Ну, кто будет ну, <звук> ну, мне так кажется, что «Пятна вода» <звук> — это например, <звук> программа, которая не в городе, например, рассматривается. Да, но тут докладывать может и город, и воды э, наше вводное управление. Вопрос только кто будет данный пункт готовить к мастерам если в план писать. Но то, что готовить, то, что то меня, да, я дальше озвучу. Mm -hmm. Мне кажется, что как раз программа «Пятна вода», mm -hmm. она должна идти... Ну, ты сгоден, чтобы тебя записать и победальным за подготовку этого питания. У меня будет еще несколько пунктов, где я буду сгоден, чтобы меня за тебя записать. Okay, а ну, что, а, что, а вот «Пятну воду», пятну воду я предлагаю на рассмотрение. Если вариантов не будет, ну тогда вариантов значит, не будет. Давайте сейчас я бы себя озвучу, э, то, что я хотел бы внести в план работы, да? а далее будем уже детализировать, кто ответственный, когда, и почему. Далее. не для кого что сейчас, непосредственно с него полгода, может быть, полутора лет, очень активно развивается программа значит, Державного агентства по инвестициям, которое э, имеет ряд проектов, которые нас касаются непосредственно. Это программа «Чистое место», которая осматривает вопросы полигонов и строительства заводов. Это программа «Энергия природы», о которой здесь частично э, сказано... Сейчас, секундочку. Здесь было... А вот экологическая экспертиза промышленных проекте, да, это частично связано с тем пунктом. То есть я предлагаю э, предлагаю пункт, вот он ну, так своеобразно звучит это анализ эффективности реализации национальных проектов национальных проектов и я буду впечатлять, потому что в Запорожье уже при администрации создана любящая группа, уже э, в Бельянске сегодня вступает глава одного из проектов чисто МИСТу и рассуждает о том как строить мусороперебатывающие заводы, земли отвод. При этом экологов вообще никак никто не спрашивает. Поэтому такой вопрос за как бы, ну, контроля. Да? Я просматриваю деятельность своего. не как контроль за там, областным управлением кем-то еще, да? а за взаимодействием с вопросами, которые я обозначаю. Поэтому предлагается второй пункт план работы. Это анализ эффективности реализации национальных проектов и я ей пришляю чисто место и энергия природы. Запростый зуб. Чистый зуб вчера шел на по проект, проекту энергии природы. У нас есть доступ к тому, что здесь делается. Это и биогаз, это и... Ну, знаете, наверняка, что да, эти вот, все проекты, они немножко переплетаются. Даже анализ программы Лисы Украины, который вот, у нас здесь господин Казадал должен был о чем-то там говорить, да, он переплетается с тем, что вырубка этих самых лесов. У нас будет их нет, простого по большому счету, да, Но, например, вот Поле под санночисткой вырубают эти посадки. Бердянские вырубили в центре города, прикрываясь тем, что вот если они действуют для того, чтобы там какой-то хотели там вырубать. То есть я считаю, что данный вопрос он должен быть под присмотром общественников, работающих или находящихся при областном управлении Еще раз, анализ эффективности реализации национальных проектов, чистого места, та энергия природы. Закрыть соответственно, однозначно с собой. Потому что в этой тематике данный момент я уже больше года как при Бердянску, так и по области очень то нахожусь. Далее. Вообще то есть еще два вопроса. У нас э, в основном управления э, обозначено, существует некий э, э, сейчас, плохо зрением, некий морской экологический коридор. Вот тут, по крайней мере, э, в этом красивом таком вот видите ну, да, да. Да. такой коридор ну это опять таки непосредственно э, Приазовье, которое мне особо близко поэтому я предлагаю э, вот такой вопрос э, анализ состояния э, региональных программ или местных программ то есть мне бы хотелось чтобы как-то нам э, города э, Приазовья э, э, показали экологическую картину вот мы в Бердянске два года и с мэрией бьемся и в Приморске полное игнорирование. Даже с статьями закона, с прокуратурами, но ремонт. Застройка косы, трех кос идет хаотично. То есть, движение борода полный. Поэтому, вот, мне кажется, что именно от областного управления информацию ну, мы можем получить и видеть, что делается на южных просторах нашей самой Запорожской области. Еще раз, анализ состояния, региональных программ экологического оздоровления Азова морского экологического коридора. Соответственно, тем, тем же самым говорил. Сроки. Ну, здесь можно предполагать, что за июнь, июль, август, сентябрь э, окончательно этот самый коридор. И тогда уже будет одна картина его загаженности. Пункт четвертый. Существует... Это я еще раз Азово-Морской? Да, Азово-Морской. То есть это он... в основном будет при, при... при, Азове. при Азове. да. Побережье. Да. Следующее предложение, оно тоже связано с этим самым коридором азово морским Ну, немножко по-другому звучит, и суть немножко другая. Существует соглашение между Россией и Украиной, так как Азовское море — это если внутреннее море наших этих, наших станций. То есть соглашение о совместном использовании и водных трансграничных объектов. Ни источник не дает э, в дает э, понимания, как взаимодействует э, Россия и Украина в рамках этого самого соглашения. Поэтому предлагаю пункт такой. Анализ деятельности соглашение между Российской Федерацией Украины от 19 октября 2002 года. Я буду Записывайте, да? Нет, давайте еще. Анализ деятельности соглашения между Российской Федерацией и Украиной от 19 октября 2002 года о совместном использовании и экране водных трансграничных объектов. Кто не знает, сообщу, две недели назад в Мариуполе опять холера. Кто не знает, сообщу, в Приморске в прошлом году это информация, что она как бы не выходила за рамки этого сообщения, потому что они будут вводить, в лагеря и сами не будут ехать. Но в прошлом году выброс черного песка и родительный фон Приморске на 15% выше, чем был до того как. Здесь не знаю почему. Поэтому пункт такой, анализ деятельности соглашения. Дальше, по-моему, мы записали, да. В принципе, у меня все, есть поправах. То есть по трем пунктам, которые были последними, я считаю, что это вопрос за мной, сроки. Ну, давайте, наверное, вот, в Наверное, моя, последний вопрос вообще, я, кстати, Какие, Сергей, чтобы обозначить, вот, к чему мы это обучили, каких вы результатов хотите достичь по каждому вопросу? Значит, я должен делать как бы план, да? В вот, принципе, вот, чтобы наметить нам, вот каких результатов мы хотим достигнуть. Uh -huh. Может быть, кто-то по крупицам, каждый что-то сможет помочь достичь конкретного результата. Если обозначить, можно это все... То есть не спонтанно к этому двигаться? Не спонтанно, и я, я не вижу, что не спонтанно. Но мне кажется, что если не каждый этих из вопросов, то ну, у нас <къем> Нет, а не какие результаты сейчас. вы хотите получить? Посмотрите, хотите анализ эффективности государственных э, проектов. Да? С одной стороны, есть государственная программа. С одной стороны, есть э, финансирование на проведение вот этих вот вопросов в связи с такими моментами, с очистами почему-то Запорожье не вошло в список 10 больших городов, по которым уже за деньги из бюджета проведено ТЭО и уже приступили к... Давайте я обозначим одним предложением. Я прошу вас, Сергей, чего, чего мы хотим? мы хотим? Мы понимать, что делается... Достичь, достичь. Да, чего? достичь. Под, первым... Сделать запускал область чище. <с>: что я сказать? Как ему по-другому сформулировать? То есть эти проекты инвестиционные, они так или иначе приведут э, суда либо внешнего инвестора, либо внутреннего инвестора, который не будет считаться с э, эконормами, если он будет, допустим, иметь какую-то котельную, да, на обива тогда Туда будут такие все, все подряд, и те деревья, которых мы там писали. То есть, участвовать в экологических экспертизах. Да. Принимать ну, участие в экологических экспертизах. Ну, вот это, это не обязательно будет. одна из задач. Может. Это одна из задач. Одна из вопрос, как это реализуется, куда идут средства, как эти проекты принимаются, утверждаются? И так далее. Ну, пись, нам напишут, Какие нам все красиво это все опишут. Я вам пишу, так как я в этих программе ну, уже оценить. Оценить, что все происходит. Мы реально не можем на это заглядеть, потому что ни вы, ни я, ни я, ни все инвесторы, чтобы прийти в один <свист> из Но возникает вопрос у меня, как у э, запорожца. Почему в Днепре и Венеса Почему Мелитополь эту программу пытается проявить, почему Бердянск пытается проявить, а Запорожье нет? Ну, непонятно. Опять-таки, у нас водоканальная тематика, я думаю, многие в курсе по водоканалу, да, когда появлялись деньги ВБР, они уделялись на реконструкцию, но предложение корпорации «Рассвет» о использовании ИЛа, как биоэнергии, не рассматривался. А если вы не знаете, это 40 миллионов тонн иловых отложений по всей Украине, из которых восьмая часть на Запорожье. Иловые поля, это гниление, и так далее. Сероводород, металл. И так далее, да, вот вы понимаете. А в Бенянске это еще хуже. Труба на 5 метров уходит в море, и туда все это дело сливается. Поэтому, что добиться? Экологи и энергосбережения. Ну, вот как, то -то, я почитал по вот по По поводу второго пункта, да, мы говорили о, точнее, ну, пятна вода. Пятна вода, эта программа, она в прошлом году заново была переписана, насколько я знаю, ее активно а, формировали в конце прошлого лета а, и начала осени. А, сформулирован бюджет, в разделе, как, 3 миллиардов, который предусматривает а, Модернизация КНС и замена водопровода. Вот, например, в Бернянске в прошлой неделе из экофонда выделили деньги на модернизацию ливневого стола. При этом, насколько я знаю, никто из экологов ни с кем не советовались а почему и именно вот эта сумма, и почему именно Людневка, а почему не все остальное. я ответил нашу по двум программам. Далее, значит, мне бы хотелось, чтобы наш экосовет, ну, у нас здесь свели, как бы, я так, я, так, понимал в 2007 году, и понимаю, наверное, сейчас тоже так же. У нас у каждого есть моральные и материальные некие планы на работу в этом всем действии. Да? То есть через отстаивание первого, второго, то есть у нас есть видение как нам действовать. но мне кажется что <coughs> это вот мода сегодня на эти самые там эти квесты мода на обилие общественной организации там вот при любом на гос, на госоргане да она потихонечку нивелирует роль Именно это самое общественное. Ну, я беру, э, по своей на своей шкуре. Да? Если в полно полное да, два года не было этого совета у нас здесь. То есть я предлагаю э, дальнейшем, по итогам, вот, может быть, конца календарного этого года, пунктом э, насчет украинско-российского э, партнерства там, там, да, в рамках, ну, потихонечку нас увязать. Э, возможно, и с неким международным опытом. А, возможно, с... у нас как бы области пересекаются практически, да, через море Азовское, и это дает нам возможность увязать э, э, те же россиян. Может быть, нам это надо. По крайней мере, если... Это самостоятельно, просто она просто не выйдет, и все, тут же на тот же Новочеркас, например. С удовольствием. Да, здесь это Ганрок, здесь и... Хотя по всем этим вопросам, которые касались, например, вот, биоэнергетики. Да, Россияне да, да. на власти вот проблемами не занимаются. Это думаю, вот, там занимается. своя болячка. Так друг не занимается, да. Хотя вот те же... А, по Азову соглашениям занимается как раз на Лачаркасе. Да. Да. Буду иметь в виду. А, а то, например, вот, на Донецке... И у нас ну, Мариуполь. Но Мариуполь работает уже напрямую. Там что то под э, э, Несколько администрации, управление областное управление экологии. Это не камень в, в, в нашего управления. Но ну, судя по выставке, которая была на Донечне, сказка просто. Там каждое движение, дырка этого, этой области, она там настолько развернута с точки зрения экосостояния. Но я, когда в Донецке был, в там, ну, в конце, я, я удивлен, я понимаю, Донецк, да, это мода Да, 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 да. Горлок, -да -да. это хорошо, лебеди и на стебле плавают. Сам видел, это все замечательно, по конечно. Да. По Поэтому, области. Задался вопрос, мы здесь областные организации. Ну вот в 2007 году, когда ну, в другом состоянии немножко ну, да, я почему-то и писал посещать, потому что я вижу, что области внимания не уделялось. Мы за нас если вот у нас здесь все. А что там творится в области, когда я, если кто-то помнит, я анонсировал, прив... ну, хотя я хотел привести свою коллегу тогда по бизнесу, австрияка, которую я привез на маг на сооружение. сооружения. 40. 62 года австрияку, человек в Африке работает, еще, но когда он увидел вот это, вот это все, то, что там в до сих пор еще есть, то есть, а это все по большому счету, ну, это остается. Почему он, по я ушел в регионы, ну, в частности, Бер Ну, без самопрезентации. Идемте дальше. Что касается этого плана работы. Ну, во-первых, акцентирование внимание на то, что мы, мы, значит, из области. Это еще не планы, это предложение планы. Ну, я его взял как, как бы как уже базовый документ, как, от которого нужно отталкиваться, а не который хранить и надо рисовать новый. Правильно Ну да, ну, добро. То есть, учитывая, чтобы мы с областью, я настаивал бы на том, чтобы вопросы финансовый анализ, планирование фигурировали и чистые зубы еще. Названы. Ну и понятно. От меня все. Вопросы все-таки так, можно? Итак, пожалуйста. Значит, ну по поводу предложений uh, о uh, включении или как объединении uh, энергии и природы с лесами Украины, я думаю, вы не увидели, например... Нельзя ради меня, у... это отдельный пункт. Нет. Ну, по-моему, вы, вы, вы там даже дописали еще. Нет, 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 <тан> леса Украины, само собой, <тан> а я подкорректировал вопрос... Леса ну, ну, Украины мы можем снимать, потому что там чисто Казадава должен был готовить. Лично вы Кто будет? Когда вы дальше? Они возьмутся? Нет. Mm -hmm. Я ничего не вижу. не буду заниматься. Пытались того, что он там не анализ задал, воды.